У нас на винограднике в Камском усте, похоже, дрон летит. А что, кушутки не работают? О, пошла. Западное – это оружие. Западники за этим и стоят. Мы поборем эту водную блокаду вместе. Что-то на богатом. На богатом по Донецке. В 14 можешь подарить жизнь. В 16 уже воспитываешь второго... Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітати в ефірі ютуб-каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди. При тому, що сьогодні до російського ми додамо ще крапельку білоруського і такого від чого у вас просто вибухне мозок. Але про все, яке завжди по черзі, ви ж, друзі, тим часом не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на ютуб-канал Курбанова Лайф, коментуйте почути побачення і звісно не забувайте від усього отримувати задоволення. Хай навіть вам часом буде. захотітися закричати та затрясти экран словами такого бути не може, тому що я це переживаю дуже часто. пошла вторая да. вот, идет на атаку идет на атаку по нему работают по нет не по нему все Салам алейкум будет да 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 работают? Это вот эта служба работает, аэзовская.

А если это дрон, конечно. В сторону Лаишевского района получается.

Така ідея, якщо просто брати брифінги Марії Захарової, і ні, ні, звісно, не працювати, не закодовувати ними п'ятиків, не працювати в отризвіцілях, мова не про те, а про те, щоб просто трошки заспокоюватись, просто трошечки насолоджуватись. Ну, бо вона розповідає такі речі, які ну, буквально от приємно слухати. Та це неправда. Та це дика брехня, але зрештою, ну от, послухайте. Коли вона розповідає про атаки бандерівських неонацистів, мати, рідна, господи, що то означає по мирному населенню Росії? Коли вона каже, що українські неонацисти причетні до загибелі трьохсот неповнолітніх, де вони? Де хто? Це, це вони що? На човнах чорноморського флоту працюють. На літаках стратегічної авіації вони працювали де ці 300 неповнолітніх. Київський режим західної зброї тероризує мирне населення. Господи, я нічого прекраснішого просто не чула. Тероризує мирне російське населення, граждані нашої країни, граждані інших країн світу, почтілі пам'ять. Более трех сотен несовершеннолетних, которые погибли на этой земле от рук украинских неонацистов. Сегодня киевский неонацистский режим продолжает совершать с помощью западного оружия террористические атаки против мирного населения. К сожалению, дети, женщины, пожилые люди продолжают становиться жертвами необандеровцев. За минувшую неделю от обстрелов и ударов вражеских беспилотников пострадало 155 мирных жителей. Из них 24 погибли, 131 человек был ранен, в том числе четверо несовершеннолетних. Несколько фактов. Белгородская область 23 июня в результате ударов дронов в городе... Грейворон пострадали три женщины. 24 июля беспилотник ВСУ атаковал легковой автомобиль в селе Борке. Был ранен мужчина. В тот же день в селе Илек Кашар от удара вражеского беспилотника по сельхозпредприятию получил ранение мирный житель в районе села Новозахаровка. От атаки дрона, работавший в поле трактор, пострадал мужчина. Ну и кто же все это спонсирует? Кто поставляет этим так называемым защитникам как бы свободы, на самом деле террористам и боевикам, оружие. Западное это оружие. Западники за этим и стоят. По сообщениям средств массовой информации, например, Берлин уже якобы передал киевскому режиму три системы ЗРК «Патриот». Ведет переговоры с Вашингтоном о поставке дополнительных комплектов. В сети упоминается уничтожение 27 июля российскими военными одной из таких установок во время разгрузки и развертывания. Отметим, что так называемый жизненный цикл западных вооружений, передаваемых режиму Зеленского, в современных боевых условиях весьма недолг. Несмотря на, на, вот, на все происходящее, одержимость Запада идеи нанести России, как они сформулировали, стратегическое поражение руками украинцев, сохраняется. В любом случае за поддержку украиноцистов платят. И немало рядовые граждане Украины платят своими жизнями. Жителі стран Європейського Союзу і свого кармана все це оплачують. Ну нарешті, нарешті, хоча б перша чесна відповідь на питання, коли в Донецьку буде вода. Ну, по перше, ніколи. А по друге каже Чіпошилін, після освобождення Славянська, добре ж хоч не Києва. Бо тоді б взагалі можна було б не те, що сміятися, а прям сміятися до сліз. Звісно, люди приходять і приходять до Чіпошіння з одним єдиним питанням: слухайте, а де вода? Де, коли, скільки ще терпіте? А він каже: От коли установімо канал Сєвєрський Донець? Зачекайте. Ви, коли проголошували незалежність. Ви коли проголошували самостійність? Ви яким чином? Ви думали, що кожен раз ви будете на щось посилатися, на якісь інші території, адмінкордони, потім вам сусідню область для води потрібно. Люди ж задаються банальним питанням: як так трапилося, що за понад 10 років окупації ви зруйнували все. Ну чи Пушинен, як і всі ці довгі-довгі місяці, мами клянеться, що вода скоро буде. Самый сложный вопрос. Казалось, что вот уже все прошли, там обстрелы и прочее, линия фронта отодвинулась, но вот сейчас новый вызов, это с водой. Даже равномерно распределить не получается. Здесь нужно понимать в комплексе, что происходит и что делается, и что планируется на ближайшее время. Полностью будем обеспечены водой только после освобождения Славянска и восстановления, и восстановления канала Северский Донец. Это просто как точка. Прям, С 22 -го года нет вообще воды. То есть абсолютно не по это какой-то конкретный дом или район? Или, в или... Вот, конце воздушно. Сколько мы не обращались, нам сказали: мы на конце проблемного водовода, и у нас воды не будет. Uh -huh. Так как мы набираем на Кировский узел всего лишь 2000 воды из uh -huh. 10. Uh -huh. Этого объема не хватает, чтобы она не сюда... додавливать. Сюда не доходит южного просто с южного ну, водопроводного uh -huh. туда, туда, 6 км. Да, сон, поделили, поделили. Сюда, сюда, да, на да. Кировский. Там, и тогда мы подземную воду, в конец, поднимем сюда и дадим, дополнительную Объем. Это где-то два месяца займем строй. Расчетный период два месяца. Ситуация точно абсолютно улучшится и сюда уже будет доставать, потому что ее просто хватит физически по объем. После 80-й школы так. двухэтажки. Да. двухэтажки. двухэтажки. Да. Там емкости нет. А ты есть. ориентируешься. Значит, Алексей Валерьевич, тогда хорошо? Да. Вот да. просто предложение да. сразу точно. А что хорошо. сказали, что на школе есть. Я объехал, я не нашел. Да надо. Значит, я берем. покажу где-то да. все да, хорошо. Да, да, да. Вот директор школы в школе стоит две емкости: на улицу выведен кран. То есть да. жители говорят, это правда В школе или есть вода, нет? В школу, нет, школу завозится, школу а завозится емкость, вода, емкости есть. емкость заполняется? Но школа да. до трех часов просто работает, нет, да? Нет, нет у нас кран выведен с емкости на улицу. На Но территории школы, если построим, устроит да. точка там, такая? Да. На улице? Да. Будет вообще открываться школа садик? Смотрите, садик открывается, да. ну, чтобы вы понимали, ходят да. сутки, что там, чтобы его Сами поставили окна? Да, я, ну, я сотрудник садика, сотрудник. сами ставили. Нет, окна нам поставила государство, Нет, вы нам не выделили окна, но откос, установку мы все делали за свой счет. И так все. Это вы какой научили? номер школы? 80. Какой класс? будет четвертый. Чтобы в нашем классе сделать окна, эта сторона вся полностью вылетела, второй этаж. Нам нужно родителям за свой счет купить окна вот уже. есть. Первое. Значит, решение принято, что мы начинаем наконец-то работу по четырем ранее прифронтовым районам. Второе, значит, в этом году мы стараемся максимально запустить в очном режиме школы, детские сады, закрываем тепловые контуры, обеспечиваем необходимым оборудованием, обеспечиваем, чтобы было водообеспечение, было и горячее питание. Со следующего года. Мы начинаем уже тогда ремонт. Благодарю. От... А, а, от... Ремонтированную дорогу а. а. Дмитрия Донского. А. За то, что провели свет. У нас теперь она освещена, потому что долго не было. А, о... участие, долго была не освещена. Огромное вам спасибо. И, и, и за, за то, что мы видим. Будем еще работать. Еще есть что? Спасибо. еще дождемся. И воду дождемся. Колись мільйони місто, ну а тепер дев'ять бочок на увесь Донецьк в якості підтримки. Молода гвардія Росії, не треба мене питати, що то таке, і я взагалі не маю уявлення. Але закупила бочки для води і розвозить їх по районах, аби у всіх була вода. Ну так, в принципі, бочки по районам, все ок. Поставлять у дев'яти районах міста. Жоден із районів не буде забутий, це лише. Перша партія, далі буде і більше, і краще. Слухайте, я прям уявляю, як ще трошки часу пройде, і потім на кожну родину будуть видавати пляшечку 0,5 на тиждень. Ну а що? Русский мир, он такой. Вот она, гордость Донбасса. Молодая гвардия вместе с предпринимателями приобрели 10 трехтонных бочек и прямо сейчас развозят по 9 районам города Донецка. Да. Сейчас у нас половина дня, что уже успели сделать, где были? Так, были в двух точках Калининского района, завезли, поставили бочки. Вот только что вернулись в Ворошиловского. И еще впереди у нас Получается, все районы города Донецка, чтобы у всех была вода, у всех были бочки. Киевский, Петровский, Ленинский, Ворошиловский, Пролетарский, Буденновский. Да, а, то есть ни о каком районе нет, не забудем. Нет, нет, ни о ком не забудем. И это только первая партия бочек. Вот. Я Что? думаю, завтра, послезавтра будут подвозиться еще, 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 еще. И набираться, и у всех. Всем будем стараться помочь водой. Всем по возможности. Здорово. Представьте, предприниматели вместе с молодой гвардией вовлекаются, помогают решать эту проблему. И с каждым днем таких ребят, как вы, становится все больше, больше, и больше, больше и так, мы да, И мы не думаем только о том, как бы себе обеспечить воду. а Начинаем помогать другим. И таким образом общество сплочается. Мы будем вами гордиться. Правда, ребята, делайте классную Спасибо работу. Большое. Так что в ближайшее да. время ребята расскажут администрации города, где эти бочки были установлены. Да, а конечно. Уже водовозы а администрация будут уже пополнять запасы, я думаю, это очень поможет людям. И, конечно же, это только начало. Так что присоединяйтесь, и я уверен, мы поборем эту водную блокаду вместе. Вот я не понимаю, я правда не понимаю. А вы когда выбирали Россию, вы ви... на что саме вы рассчитывали? На артезианскую воду из крану? Может, что у вас вода будет из Альп одразу потраплять в ваши канализации? Ну, про что вы? От коли ви показуєте якість води, а вона не відображає якість людини, коли ви кажете, що вам болота наливають, що іл видно, а що у ваших очах видно, що у вашій душі видно, хто ви такі, мені здається, що це дуже конкретний і прекрасний приклад того, що відбувається із окупованими територіями, що відбувається зі зрадниками. Ви ж кричали із 14-го року, як ви годуєте всю Україну. Так от знайте, в усій Україні, попри повномасштабну війну, обстріли і російську загрозу вода є, а у вас її немає. Ось вот такою водою ми моємося. Відри вот просто это не видно. А здесь чисто в чистому чистом графіні видно. Капець. Вот таким болотом мы моемся. И слава богу, что хотя бы это долбанное болото есть. Баклажка вообще жесть какая-то. Вот так. Хотела свой как раз его раст показать. И показать просто... Ну, видно. Даже, даже камера вот не фокусируется, но... Это просто ил. Ил. И так в каждой баклажке. Если посмотреть, так в каждой баклажке. Это мой эверест. а? Що там на богатом? На богатом по Донецьки. Такого в нас ще не було, але чому й ні? Це буде огляд на плакат дитячого табору Алей Паруса. І ви не дивуйтесь, бо плакат прям цього заслуговує. З написом, що в 14 вже можеш подарувати першу, перше життя? Чого? В шестнадцать выхвата другу дитину. Школьницам 8-15 лет показывали презентацию и читали лекцию о том, что ну ничего страшного, если ты родишь в четырнадцать. Давайте я вам зачитаю пару тейков. В двенадцать ты уже знаешь, как устроен мир. В тринадцать чувствуешь любовь какую? Я боюсь представить. 14 можешь подарить жизнь. В 16 уже воспитываешь второго. И с каждым днем становишься все нужнее своей родине. Не слушай тех, кто говорит, успеешь еще. Счастье не ждет. Ждать значит бояться. А ты не боишься. Ты рожаешь. И жизнь свою разрушаешь. Ви думалі все? Ні, ти не просто ребенок, ти основа завтрашнього дня. Навіть в таборі робили презентацію, що якщо раптом ти дуже рано завагітняла в 14, то це не страшно. Я дико перепрошую. А ми нічого не переплутали це в Ірані, в Афганістані. У 8 и 10 років выходит замуж, вы впевнені, что самое-цей подход и работа из детьми допоможе вам відновити демографию. Раннее материнство это не риск. Серьезно что ли? Это честь. Кто-то говорит, подожди, поживи для себя, ну и правильно говорят, но ведь ты уже знаешь, жить для себя скучно. Ты... <связи> а, девочки, напишите в комментариях, как вам скучно живется для себя Продолжаем Жить для другого, вот подлинная радость женщины С каждым днем ты взрослеешь И вместе с этим приходит время подумать о самом важном О себе Об игрушечной, не сказочной, а настоящей Ответственной взрослой зрелой в 13, 14, 16 угу. Сібані нада. І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Таким чином, ви допомагаєте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на youtube канал Курванова Лайф. Ставайте частиною нашої думаючої, великої, прекрасної родини. Коментуйте, почути і побачене, і звісно, не забувайте, що ви легко можете підтримати незалежну журналістику. Фінансово підтримати всю команду youtube каналу Курбанова Лайф, яка для вас працює кожного дня. Ви можете за допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором youtube каналу Курбанова Лайф і шукайте всю необхідну інформацію на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі!